Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня новый лайф-влог. Кому интересно, оставайтесь со мной. Приятного вам просмотра. У меня сегодня завтрак. Он, как всегда, стандартный. Ну вот разве что арбуз добавился. А так все как обычно. Погода у нас солнечная. Приезжал курьер. Привез урну. На самом деле можно было, я ж не знала, ну, во-первых, никто вообще такого исхода не ожидал. Можно было заказать, ну, вернее, купить даже не у них урну, а передать этому самому курьеру. Ну, в смысле, короче, просто у них, ну, можно было дешевле, но лучше купить, а у них там ценник был, ну, почти 2000 за вот самую простенькую урну. Не знаю, надо будет что-то с этим решать, потому что если я ее оставлю дома, то как бы может и так быть. А если хоронить, я все-таки хочу, чтобы... Ну, Андрей уже даже сказал, где мы его похороним. В общем, пока стоит вот так. Свидетельство выписали... Ой, блин, с ошибкой. Ну, я не буду там данные показывать, короче. Фамилию мою с ошибкой написали. Написала им, причем прям в чат написала, не стала звонить, но они молодцы, ответили прям моментально. Сказали, что, скорее всего, в среду пришлют курьера. Вот. Ну, а так вот урна была в этом самом, в пупырке. В пакете почтовом. Так что вот. Ну, обошлось нам это, если кому интересно. Ну, собака была чуть больше 40 килограмм. Но тут, в принципе, никаких, я сейчас смотрю, нет данных личных. Поэтому, наверное, можно показать. Но вот 12 570. Жесть. Ну, ладно, надо как-то... Сегодня день дружбы, 30 число. И вот. Совпало как-то дико. Любимый ко мне едет из Питера сейчас. Скоро будет поезд. В 15:16, сейчас 14:37. И я получила вот это. Ну ладно, хоть у меня сегодня ученица не приехала, но с другой стороны, хоть одним символом поменьше сегодня, а то получилось бы, что она в тот раз приехала, видела ушастого вполне себе здоровеньким, потом на ее глазах он чего-то испугался, она уехала, а получается, сегодня бы приехала на занятие и вот увидела бы урну. Это уже, ну, в следующий-то раз, это уж ладно, но хоть не сегодня, это вообще было бы как-то трэшово. Но вообще, это ж надо, в субботу случилось, и в субботу в следующую уже урна. Кошмар. Просто кошмар. У меня, честно говоря, дома много дел, но я пойду прогуляюсь, потому что, ну хочу прогуляться. Вот. Ну, на улице я тут, кстати говоря, ой, потек крем. Фарос разрезала вот этот вот праймер.
потому что там уже не выдавливалось, а продукта очень много. Но это я оставлю на прогулке, там, потому что SPF и так далее. А сейчас вот нанесу вот эту штуку, которую я купила, и потом нанесу вот этот вот. Ну, в общем, да. Сейчас пойду прогуляюсь, я накрасилась. Вот. Сейчас покажу вам блеск, как смотрится на губах. Сейчас помою посуду и буду делать манник, оладьи. Ну, вообще в планах. Мне нужно куриную грудку немножко обжарить. Так, это куриная грудка замаринованная, я ее обжарю, я-то ее есть не буду. Вот, это я буду шаверму делать, поэтому решила так повкуснее замариновать для любимого. Ну и посуду помыть. Параллельно все стараюсь делать. Ну и домываю посуду, конечно. Так, и рецептик. Немножко смазываю сковородку, так как я спешу. У меня прям совсем нет времени. Ну, это несколько грамм. Ну и сами оладьи раскладываю. Вообще рецепт очень классный. Я специально по максимуму огонь включила. И еще одну порцию. Потом все это заморозим. Приготовила оладьи, получилось 201 калория на 100 грамм. Это я сейчас сразу заморожу, ну, остынет когда, и подпишу пакет, в какой день я делала. А это положу в холодильник, потому что там и Андрей приедет, ну и я, соответственно, люблю такие штучки. Я, как уже и говорила, масло использую буквально немного. Вот, изначально я налила 10 грамм вот, в дозатор, а использовала 7 грамм, в тот раз 4. Ну, потому что в этот раз я крайне спешила, и мне было бы побыстрее. Вот. Но вообще многие жарят оладьи в гораздо большем количестве масла, от души льют. Я так не делаю, то есть я буквально чуть-чуть, если только смазываю, и то первый раз, и потом, как правило, ближе к концу смазываю второй раз. Но вот в этот раз я раза 4 смазывала. Я на вокзале, иду встречать Андрея. Я на цокольном этаже была, ну понятно, так водится. Быстро успела сделать манный пирог и чайный. Ну, а остальное потом сделаю. To Moscow will arrive at 21:58 on track 2. Carriage numbering starts at the rear of the train. Thank you for your attention. Что-то как-то я не поняла. Какая-то ерунда тут с путями. Ну вот, поезд прибывает. Я решила заснять такой момент. Но себе этот фрагмент я, наверное, оставлю. Ну, так, до конца. Ну, а здесь будет такая... Там конец я обрежу, конечно, комментарий, чтобы лица не светить. Ну, вот, ласточка. Но просто других билетов не было. У нас плацкарт просто из-под носа увели. Потому что я утром покупала сонная, нужно было быстрее. Поэтому, но для меня ласточка это хороший поезд. Ну, любимый не очень нравится сидеть там. Ну ничего, а лучше так. Довольствуемся тем, что есть. Сейчас поедем домой. Дома всякие вкусняшки приготовлены. На улице хорошо. Ну а вокзал этот я вообще очень-очень люблю. Мне нравится. Порезала и упаковала для заморозки вкусняшки, манник, чайный пирог. И вот там сейчас нам чай попить.
Заехали в гости, это уже другой день, лифт. Тут рядом парк Сокольники, поэтому после гостей пошли погулять. Нашли тут местечко, очень классный, красивый пруд. Ну и сели посидеть, попить чайку, отдохнуть. Продолжили прогулку. Вообще, конечно, замечательно. Мне только в начале не нравится. Вообще тут замечательно, цветы такие. Ну, как я понимаю, как вот нам сказали, кувшинки, то есть лотосы, вроде бы как. Вообще удивительно, что они там сохранились, ни у кого нет желания их вообще попортить. Это чудо. Заходили в магазин Мяснов, купили шашлык, это свиной, в общем, шашлык из окорока с натуральным йогуртом и горчицей. Я мясо не ем, но любимый захотел. У меня дома есть электрошашлычница, так что сделаем. 389 рублей 66 копеек. Варю суп-пюре. Ну, как всегда, я сначала 15 минут варю в кастрюльке, а потом уже в блендер суповарку. Вот. И делаю сейчас шаверму. Вот и шаверма. Сейчас буду заворачивать. Лаваш просто ужасный в этот раз. Он прям вот здесь растрескался, пришлось внутрь еще класть, чтобы ничего не выливалось. Это, конечно, жесть. Ну, так-то все прижарилось, как положено. Там всякие вкусняшки. Но это как бы не мне. Ну вот, еще немножко осталось. Суп-пюре готов. И я уже помыла суповарку. Крышка от нее сохнет, потому что как бы она должна хорошо просохнуть. Вот. Капусту мы уже пробовали, классная. Сейчас еще вот здесь протру. Готовлю завтрак. Капуста, кстати, сегодня можно будет переложить, а эту еще заквасить. Такая погода, но хорошо, что вечера уже такие холодные, но прохладные. Но вроде как жару обещают 4 августа. Идем гуляем по району, но мы пойдем в Терлецкий парк сегодня. Ну вот идем там по Саянской улице. Вошли в Терлецкий парк. Такой классный тут вход. В тот раз мы так только немножко посмотрели, а в этот раз решили основательно погулять. Ну, для начала пройдем по такой цивильной территории, а потом где-нибудь найдем место поспокойнее и посидим, отдохнем. Очень вообще красиво. Классный парк. Нам тут, конечно, очень понравилось. Красиво, удобно. Возможно, буду, когда не поеду на Ходынку, а захочется погулять, в принципе, можно прийти сюда. Ну, правда, я привыкла вечером гулять, мне бы сюда не хотелось, конечно, ходить вечером, например. Но в целом можно, наверное, например, днем или изменить свои привычки и ходить утром на прогулку. Тут вот интересно, что написано. Типа санитарная зона. Пляж, тут купаются люди, на песок грязновато. Хотели сначала здесь посидеть, но немножко сыро. Ну, вот тоже тут всякие, как я понимаю, тут есть и туалеты, и раздевалка, все такое. Кофейня. Ну, что-то в этом роде. А вот и белочка, рыженькая. Господи, как ушастик любил белочек. Ну вот основная мотивашка для парка — это увидеть белок. Он вообще восхищался, особенно рыжими. Ну, потому что он привык, что я рыжая. А еще ему безумно нравится, что они по деревьям лазают. Это вообще...
Делаем шашлык. Я мясо терпеть не могу, но любимый настаивает, чтобы я хотя бы несколько кусочков съела. Ну, это 53 грамма, 100 с лишним калорий. То есть я этим не наемся, не получу удовольствия. И в чем-то себе придется отказать. Это отвратительно. Остался кефир, делаю еще один манник и варю яйца. Поедем на кладбище. Будем завтракать. Варю кофе в большой кофеварке. Ну, чтобы порция была побольше. Она на балконе. А завтракать решили просто на кухне. Тут горячие бутерброды, каша. Идем на кладбище. Запутались, навигатор непонятно как пришли на кладбище, воды нигде нет, но кое-как протерли. Принесла яйца и кулич, так как на Красную Горку я не была. Идем в Ашан, Рязанский проспект. Раньше, 11-12 лет назад, мы в этот торговый центр города на Рязанку ездили постоянно. И с папой, с мамой такие большие закупки делали. Но потом стала ездить в Лефортово, Марину Рощу, а сейчас вообще в авиапарк. Там мне нравится Ашан больше. Но как бы хорошо вернуться в воспоминания немножко, здесь походить. Ашан совершенно какой-то другой, но я вроде как все вспоминаю. Сейчас купим томатный сок, там креветки, булочку. Сегодня же у Шастика 9 дней, поэтому хотим помянуть его. Ну, что-нибудь присмотрим. Так, тут пряжа надо посмотреть. Обязательно, вдруг какие-то скидки, но в Ашане на пряжу цены выше, чем в том же самом Леонардо. Но там еще скидки. Ну, раз уже возвращаться в прошлое, мы решили на электричке до моего дома доехать. Прям рядом платформа. Но этой платформы больше нет. В Ашане купили томатный сок, чипсы, сахар, яйца. Чипсы были, томатный сок 49 с копейками, эти 115, квас 50 с чем-то, 62 или 65 сахар, булочка это у Шастику положу, сегодня у него 9 дней, яйца, по-моему, 62, это сдоба сушеная, сухари на 38 рублей. И у меня закончился разрыхлитель и ванильный сахар. Так, где-то еще один. Мы еще взяли вино и взяли пиццу. Вот. В общем, как-то так. Сегодня делали также шашлыки. Сейчас я буду шашлычницу мыть. Это чистая посуда, ее нужно разложить по местам и помыть грязную. К нам заходила моя подружка, соседка, вот мы с ней с собаками гуляли. Вот, так что помянули у Шастика. Но у нас было белое сухое вино, бутылочка, очень, кстати, классное вино. На шашлыки, креветки. Другой день пью кофе с яблоком. Запустила стиральную машину. Сейчас я жду курьера, должны привезти свидетельство о смерти у Шастика, новое, потому что там сделали ошибку, а мне важно, чтобы было нормальное свидетельство, как положено. Ну, а потом мы уже поедем гулять. Но я начну снимать другой влог, а это видео буду завершать. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Мой инстаграм 3 семерки рыжая 3 восьмерки. Благодарю вас за просмотр. До скорой встречи. Пока-пока.